Сложная для меня игра в плане настроя игроков. Все понимают прекрасно значимость игры. И единственная мотивация была сегодня этого вы и ваша поддержка была. Я благодарен. У меня были большие сомнения, знаете, я зашел в зал, в зал пустой. Я так думал, ну вот все. Вот. Но вы завели хорошо болели, как обычно. Я вам очень сильно благодарен. Вы поддерживаете команду, несмотря ни на что. Спасибо будет... вам. Мне... Мне понравился сегодня чинок. Без вопросов. Вышел, старался, бился. И сегодня он отыграл, ну, в принципе, так как он отыгрывает и на тренировках. И беру на себя вину, то, что я не давал ему раньше. Вот я у него просил прощения, как вот тренер говорит, Ты меня прости, не было у меня уверенности. Но сейчас, по крайней мере, он все больше и больше проявляет себя с лучшей стороны. Я не подводил еще анализ, так и сейчас еще, наверное, преждевременно говорить там, были хорошие игры, были не очень хорошие игры, были провальные игры. Поэтому я на все вопросы отвечу. Давайте чуть попозже, после плей-оффов. Я где-то уже сейчас собираю, подготовлюсь к расширенной пресс-конференции, чтобы подвести итоги и рассказать обо всем, что было, хорошего, плохого. И сейчас я думаю, что немножко преждевременно. Вот. Есть потенциал у команды, есть, ну, вы видите, как... Я говорю, я, у меня нет объяснения преследующего нас травм. Если человек на улице травмирует ахилл, ну уже я не знаю, как это объяснять. Понимаете, то есть опять раз выпал Буренко сегодня. Ну, может, вы и правы. кто травмованный, кто уже оружие. Ну, Лоренс уезжает, уже на следующих играх его не будет. Буренко, я 95% уверен, что он восстановится. Пирсон уже готов. Осталось поработать и подготовиться к будильнику. За победу над будильником? Да. Все скинемся, а? <laughs> я первый. <laughs> я шляпу сниму, пойду по городу. <laughs> Поэтому тут вопрос не материальный, тут не мотивация, все. Ну, это плей-офф, вы понимаете, как. Будем биться, поверьте мне, и будем настраиваться. Будем все. Будет все нормально. А я рук всем был американцем на то, что украинцы города не проводится матч Ну, для, для них это очень престижно. И для, для любых престижно, и для украинцев престижно. И вообще для популяризации баскетбола это престижно. Я присутствовал на всех практически последнее время, ну не в качестве там, тренера, в качестве зрителя. И я знаю, что это большой, очень большой шаг. Я видел горячие глаза детей, которые приходили, родителей, которые хотели отдать, спрашивали, куда отдать. Ребенка в какую школу?